Всем привет! С вами Алексей Генетик, и вы на канале, который полностью посвящен стройке, ремонту, отделке помещений, строительству и все, что с этим связано. На своих объектах всю работу я выполняю самостоятельно и тем самым делюсь с вами в своих видеообзорах. Вчера меня выписали из больницы, мне удаляли желчный пузырь. Вот так это выглядит. То есть делают 4 отверстия, засовывают туда стенды, и вся операция происходит внутри живота. Где пуп, отсюда именно идет удаление этого органа. Врачи мне, конечно же, не рекомендуют работать, нужно сейчас реабилитироваться. Мне передвигаться разрешается, поэтому я пришел на свой объект новый. И сейчас буду вас знакомить со своим новым объектом. На самом деле, в своем сегодняшнем видеообзоре я затрону две темы. Одна тема посвящена полностью этому объекту. И вторая тема о предыдущем объекте, который я прям заканчивал, прям за день до госпитализации. Все, что успел, я сделал. И на следующий день лег в больницу, и мне сделали операцию. На предыдущем объекте у меня произошел очень серьезный конфликт. На самом деле это просто жесть. Давайте все поподробнее. Сперва поговорим о этом объекте и потом о конфликте, который произошел на предыдущем объекте. Итак, что касаемо нового объекта. То есть объект — это двухкомнатная студия. Вот я сейчас нахожусь в коридоре, в прихожей. Небольшая прихожая, примерно 4 квадрата по полу. Далее идет небольшой коридорчик с небольшим закуточком. Здесь можно сделать неплохую гардеробную. Сейчас здесь стоят материалы. Далее у нас комната. Это, видимо, всего предполагается хозяйская спальня. Квадратуру я пока еще не замерял, я просто показываю, что здесь будет сделано. Возможно, что-то буду делать на балконе, сперва будет делаться все внутренние помещения. Дальше у нас, тут идет стояки, коммуникации, горячая, холодная вода и стояк канализации. Это выходит именно на кухню. То есть здесь будет кухня и будет предполагаться гостиная. Все, вот такая вот небольшая двухкомнатная студия. На самом деле, вполне все можно сделать уютно и достойно, и что места хватает для комфортного проживания. Как вы видите, на самом деле не маленькая кухня, скажем так, гостиная. И дальше у нас идет уже санузел. В санузле будет много, на самом деле, интересных решений. Здесь на входе сразу же ниша. Туда встанет стиральная машина, полотенцесушитель будет убираться полностью. Трубы я буду все штробить в стену, убирать. И полотенцесушителя водяного здесь не будет. Будет стоять электрический полотенцесушитель и совсем в другом месте. В этом углу будет у нас стоять инсталляция, короб. Все коммуникации, включая горячую воду, я перенесу на эту стенку, как я всегда делал, за инсталляцию, и будет стоять скрытый люк. Ванны здесь не будет. Здесь будет сделана душевая кабина полностью из кафеля и душ. Хозяева не хотят, чтобы у них была ванна, поэтому будет сделана душевая кабина рукотворная, скажем так. Собственно, такой объект. Изысков на самом деле никаких здесь нету. То
То есть обычные обои, стены все буду подправлять под правило, потому что я уже неоднократно работал на этих объектах. Стены кривые, примыкания углов кривые, и я буду их более-менее подтягивать под правило, чтобы хотя бы примыкание углов, опять же примыкание пола и стен, чтобы плинтуса смотрелись ровно, все это просто подтяну под правило. Материал инсталляции Грои, унитаз Грои, электрический полотенцесушитель производителя не буду пока показывать. Смеситель и стойка душевая Гарпа, очень хорошая фирма, не реклама, просто рекомендую. Ну и собственно здесь у нас раковина и зеркало. Кафель у нас здесь будет, в поддоне будет мозаичка стеклянная. Она запакована, не буду распаковывать. В общем, стеклянная, сзади пленка. Они хотели, чтобы я бордюрчик тоже с нее сделал, но я ее не пилю, потому что пилить ее чревато последствиями. Если ее начинаешь запиливать, у нее слазит пленка задняя. Поэтому бордюр будет сделан из плитки, а сама поверхность душа, она будет облицована мозаикой. Плитка. Ну, обычная, что плитка, можно сказать? Плитка как плитка, 50 на 20, одна вот бирюзового цвета, одна такая кофейного цвета, ну, скорее цвета слоновой кости. И будут еще декоры поставлены, вот такие вот, и железные молдинги. Раскладку я вам сейчас покажу, какая будет ванная. Сейчас я переключу камеру и покажу, какая будет раскладка кафеля. Так, вот, значит, у нас раскладка кафельной плитки. Получается низ бирюзовый, потом идет молочный этот цвет, ну или цвет слоновой кости. Я так, здесь плохое освещение, поэтому, ну, я говорю, допустим, темное. Потом идет бордюр, тоже керамический, светлое. Потом идет металлический молдинг, опять светлое. Декор, светлое. Бордюр керамический и опять темное. Вот, будет на самом деле очень даже симпатично, поэтому обязательно подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик и смотрите уже в дальнейшем готовый ремонт этого санузла и ремонт, в принципе, всей этой квартиры. Ну, а теперь подошло время поговорить о предыдущем объекте. На предыдущем объекте я делал санузел, ванную и туалет, полностью под ключ, переносил все коммуникации, сантехники, электрики, выравнивал все стены, делал гипсокартонные короба, инсталляция, кафель. С заказчиками, точнее с заказчицей предыдущего объекта я был немножко знаком, так как я делал объект, который находится прямо под их квартирой. Точно такой же санузел, ванна и туалет, который делал под ключ, который вы можете посмотреть на моем канале. Перейдите по ссылке в описании к этому видео. Как неоднократно я уже говорил, работу я выполняю свою аккуратно, качественно. В основном делаю обычные санузлы, никаких дизайн-проектов, то есть бюджетные ремонты, но делаю все аккуратно и качественно. И вся работа выполняется еще по наличию материала. То есть материал, если плитка она кривая, то я ее сам через коленку не могу выгнуть. Поэтому я ложу плитку по примыканию швов, естественно, она вся идет по уровню. Ну, понимаете, если плитка выпирает, то если у нее пузо, я ее задавливаю именно до примыкания соседних плиток. И когда уже происходит затирка швов, швы смотрятся аккуратно. То есть к этому на самом деле ни один заказчик ни разу ко мне претензий никаких не предъявлял. На этом же объекте плитка была самая дешевая, 30 на 20, белый цвет.
Вот, плитка кривая, она вся кривая, абсолютно вся кривая. Выпрямлять ее даже СВП нету никакой возможности. Поэтому уложил я плитку на крестики. Естественно, все плитки, все прирезки, они одинаковые. И как мне пытался показать заказчик, но не приставил правила. Он мне типа, вот визуально стена кривая. Я ему говорю, что визуально стена ровная. Вот ты мне как объяснишь, что она кривая? То есть он никаких мне аргументов в мое обвинение, скажем так, не предоставил, просто ему не понравилось и все. Уважаемые заказчики, а именно я сейчас обращаюсь к будущим заказчикам, которые будут обращаться ко мне, которые обращаются к специалистам по ремонту. Если вы купили дешевую плитку, самую дешевую, даже если самая дорогая, вы сразу же смотрите качество ее и обсуждайте с рабочим, как будет выполнена работа. Я всегда, дорогая плитка, дешевая плитка, если она вообще прям кривая, я объясняю, как будет выглядеть, особенно керамогранит. Вот. СВП на самом деле это не спасает, СВП только подтягивает по швам, но не выпрямляет полностью плитку. Поэтому плитка, она по швам вся сходится, но у ней либо наружная выпуклость, либо вдавленность вовнутрь. Ничего в этом страшного нету, это плитка, это керамика, она проходит обжиг и поэтому она деформируется. Это не является причиной для того, чтобы назвать человека, что он сделал вам что-то некачественное. Все швы у меня сходятся, все плитки одинаковые, ни одной плитки не идет на клин, ничего не завалено, поэтому, Евгений, еще раз тебе говорю, что ты очень глубоко ошибаешься, назвав мою работу халтурой, как ты там выразился. Я работу свою сделал аккуратно, качественно. Вот. Сейчас я, конечно, это все покажу, вы сами посмотрите, как выполнена работа. По туалету здесь у нас будет стоять инсталляция, водоснабжение полностью переделается. Как всегда, я буду это все переносить на заднюю стенку, и все коммуникации закроются. Ванная комната выглядит вот таким вот образом. Все тоже стандартное. Ванна пластиковая от застройщика. Раковина с тюльпаном, с подиумом. Также вся стандартная разводка. Все это полностью будет переделываться. Итак, туалет вот на такой стадии. Осталось только затереть плитку. Поставить унитаз, поставить вент-решетки всякие, лючки. Это люк под полотенцесушитель подсоединение. Там вентиляционная решетка, здесь электрическая вентиляционная решетка. Вот. Но нету времени на самом деле на это. То есть здесь сейчас еще буду. У меня сегодня один день еще рабочий остался. Завтра уже я ложусь на госпитализацию. У меня срочная операция. Ухудшилось здоровье. Конечно, у меня была проблема. Но я думал, что все это решится. Что не требуется операция. Здоровье ухудшилось. Прошел анализы. В общем, операция. И этот объект я уже взял на стадии, что у меня ухудшалось здоровье, что я думал, успею доделать. Вот. И так как у меня там анализы необходимые, много было сдавать, посещение поликлиники, врачей и так далее. То есть у меня это отнимало время, нервы и рабочее вообще настроение, в принципе. Поэтому немножко не успел. Планировал успеть. Ну и еще говорю, что с этим люком произошел несчастный случай, что также ударило по срокам. И я не успеваю. Сейчас с утра пришел, делал этот короб. Низа где скотч наклеенный. Низа все прирезал. И не знаю, заказчики просят поставить унитаз. Я плитку приклеил 11 часов. Сюда унитаз подвесной. Если в 6 часов
вечером поставить, не знаю, получится, не получится, высохнет плитка, не высохнет. Вот, сейчас что у нас там? Уровни, давайте посмотрим. Так, ставлю на нормал. Вот, могу выключить свет. Все у нас идет четко по углу. Все ровно. Все, в общем, совпадает. Ну, свет бьет, сверху не видно. Вот так вот видно. Так, ну и вот ванная комната. Ванная комната сейчас вот сделана тоже низа прирезки. Один ряд. И на ванну тоже один ряд прирезки. Сделать надо же также отверстие вырезать под розетки. Проводка там вся проведена. Здесь две розетки, здесь одна розетка. Под полотенцесушитель вывести, ну то есть вырезать отверстие. Ну и собственно вот все. Конечно, очень хотелось бы этот объект доделать до конца своими руками, все доделать. Потому что я даже к затирке отношусь очень ответственно. Не знаю, кто здесь будет затирать. Я много видел затирок. Ну, естественно, люди, я так думаю, будут искать подешевле. Во-вторых, какой-то мастер более-менее нормально не возьмется за такую работу. Либо они это будут делать сами, либо будут нанимать дешевого исполнителя работ, который просто затрет и испортит всю работу. То есть работа, все шовчики, все совпадает, все ровненько, аккуратно. Ванну всю прирезал. Ну, как бы постарался все это делать. Ну, вот говорю, что вынужден бросить этот объект, что ухудшилось здоровье. Поэтому не могу доделать. Ну и плюс после операции будет реабилитация примерно 3 недели. Ну, сколько это займет, на самом деле не знаю. Загадывать не буду. Отверстия вот аккуратно все высверлены. Здесь подвесная раковина с сифоном декоративным хромированным. Под воду розетки, под смеситель все тоже аккуратненько. Ну, то есть я работу делаю аккуратно. Хоть плитка и дешевая, абсолютно дешевая плитка. Но я работу делаю аккуратно, все подрезаю, подгоняю, поэтому вот. Ну и смотрите, вот у нас объект, на самом деле сложностей никаких нет. Но возникали периодически сложности с заказчиками. Вот насколько можно на таком объекте иметь множество несогласований, то есть несогласованных каких-то мнений и решений по выполнению работы. То есть это просто масса была. И, естественно, тоже у меня своя головная боль, как говорится, что операции, все мысли об этом у заказчиков, которые хотят, как говорится, задешево, прям, чтобы у них евроремонт был. Касаемо заказчиков, которые купили дешевый материал и пытаются рабочего, ну, извините за выражение, задрочить, чтобы он им сделал в идеал. Вы занимаетесь глупыми вещами, вы просто портите отношения с рабочим, портите его рабочее настроение, и в итоге он вас пошлет далеко-далеко. Вот честно говорю. Дизайн, ремонт, евроремонт, это все. То есть ремонт бюджетный и евроремонт — это абсолютно разные вещи. И надо понимать, что если вы покупаете дешевый материал, у вас нет дизайнерского проекта, в котором прописаны вплоть до высверливания каких-то отверстий, все размеры и так далее, то не пытайтесь все это свесить на
как говорится, плечи рабочего. Если работник специалист, он говорит вам, как надо сделать, это глупо с ним что-то оспаривать. Здесь было масса решений, которые мои решения оспаривали заказчики, поэтому я нервничал и не мог доделать свою работу нормально. Вот, не знаю, как сегодня еще будет у нас по смете, как мы будем расходиться и вообще по оплате. Поэтому вот, ребята, если что, прошу вас поддержать меня. Вот, видео. Хотелось бы, чтобы оно распространилось, чтобы люди понимали, что обижать рабочих нельзя. Рабочий должен работать спокойно, зарабатывать деньги. Если он деньги заработал, работа сделана соответствующая, то вы должны заплатить деньги. Здесь срок вышел небольшой, я не уложился, объясняю, что я взял объект этот на стадии, что уже проблема со здоровьем была, и поэтому сейчас требуется срочная операция, которая будет завтра уже. Сегодня вот даже рабочий день еще устроил. Мне завтра в 9 часов уже в больнице надо быть, то есть надо подготавливаться. А я вот доделал объект, не бросаю объект прям. Вот такие вот недоделочки. Ну, что вы можете сказать по этому поводу сами? Как вы считаете, кто здесь прав, кто виноват? Есть ли здесь справедливость в моих словах или нету? Что с рабочим, если он специалист и вам какое-то решение предлагает, нужно обсуждать, а не спорить. Вот. А здесь у меня, получается, ставили просто перед фактом, что мы хотим вот так и все. Я им объясняю, что так не получится. Они говорят, а мы вот хотим. Ну, как бы очень сложно работать, когда люди, мы хотим и все. Хотя эти заказчики, внизу квартира под ними, в которой я делал ремонт, все очень хорошо сделано. Они видели, как я делал. И, естественно, обратились. Они ждали долгое время, пока я там закончу. Вот, и как только у меня появилась, то есть их очередь дошла, я зашел на их объект. Вот. Ну, а там случилось, как случилось. Начал проходить платные анализы, и выяснилось, что требуется неотложная операция, так как здоровье может совсем ухудшиться, и все может закончиться печально. Поэтому под таким настроением я делал этот весь санузел, что понимал, что могу не успеть, и плюс еще несогласованность с заказчиками, все очень сложно, все на нервах, плюс еще потолочник на днях меня немножко подкосил, разбил вот этот вот угол, где вырезы под водорозетки на стиральную машинку, и люк. Вот, что также все было заменено. А это потерянное время, потерянные нервы. В общем, все потеряно. Ну, в общем, вот такие вот дела. Как всегда, я уже неоднократно говорил и говорю своим клиентам, на мою работу здесь существует очередь, я работу делаю аккуратно, качественно. Качественно я называю, что все сделано аккуратно, ровно, в геометрии, сантехника вся сделана грамотно, все отверстия высверлены, а не запиланы там болгарками и черт пойми какие там отверстия. Ну, в общем, подхожу к своей работе я с любовью. Я на самом деле люблю свою работу, делаю ее с большим удовольствием, и мне нравится, когда заказчики полностью довольны моей работой, и они потом пользуются своими помещениями, там, допустим, ванной, кухней и так далее, и им в глаза не стреляют какие-то косяки. Итак, этот объект, он когда подошел по очереди, самой заказчицы не было, с мужем я ее один раз встречался, мы встретились на улице,
Перекинулись пару слов. Ну, не сказать, что у нас какой-то с ним произошел диалог, или мы как-то начали общаться. Итак, с самого начала объекта у меня сразу же какие-то не получились взаимопонимания с заказчиком. Все время до того, как я заехал на объект, они со мной консультировались по WhatsApp, либо звонками, по материалам и так далее. Все это происходило с супругой. Супруга там всем руководила, скажем так, ремонтом, и все пожелания были от именно супруги. Супруг Евгений, он в этом активного участия не принимал. Но когда я заехал на объект, Ксения была в командировке, и поэтому начало объекта я делал свою работу и как бы выслушивал мнение и пожелания только Евгения. Вот. Изначально у нас с ним не пошел какой-то диалог, сразу же с первых же дней начались какие-то разногласия. Я люблю работать, когда с людьми у меня налаженный диалог, хорошие отношения. Я прихожу каждый день работать. Кстати, квартира жилая. На жилых квартирах очень сложно работать. Сами знаете, что люди приходят с работы, мне приходится сразу же сворачиваться и уходить домой, потому что все приходят с работы, хотят и покушать, и в туалет сходить и так далее. Поэтому я работаю на жилых объектах только до прихода клиентов. Клиенты приходят, я ухожу с работы. Это минус времени, потому что на запланированное время у меня уходит больше времени, потому что я не дорабатываю часы какие-то и не делаю какую-то работу. Но это одна сторона медали. Другая сторона медали, если какие-то требуемости согласования элементарные, которые я уже неоднократно делал решения, но почему-то они всегда оспаривали, думали, что они как бы умнее, чем я мастер. Вот. Это не то, что даже их было пожелание, а это их какое-то было требование. Вот, допустим, один раз они у меня потребовали, вот я переносил там трубу полотенцесушителя и горячего водоснабжения. Она идет на входе от двери справа. Я ее переносил в дальний угол. Вот, когда я перенес, зашил все коробами, они мне говорят: а ты нам отключение своей работы-то сделал. То есть я им, по их мнению, должен был на стояк основной, который идет дальше в квартиры, поставить кран. Ну, в избежание, типа, если авария случится, чтобы они перекрыли, оставили верхние этажи без воды горячей и устраняли какие-то свои дефекты. Я с полипропиленом работаю уже больше 12 лет, спаял на самом деле множество километров, там даже больше, чем десятки километров этой трубы, и водоснабжения, и отопления, причем и в квартирах, и в коттеджах, и нигде у меня никаких вопросов никогда не возникало, что какая-нибудь спайка может лопнуть. Трубы много раз даже замуровывались в стены, коттеджи эти стоят, с заказчиками до сих пор общаюсь, и все только благодарят за проделанную работу. Все работает и так далее. Здесь же они захотели почему-то поставить, причем это не сам заказчик мне говорил, а он научил свою супругу Ксению, которая вообще ничего, так как я понимаю, не понимает в этом деле, что надо куда-то поставить кран, чтобы в случае аварии перекрыть весь стояк. Этот момент обсуждался у нас ровно сутки, пока я им объяснил, что запорная арматура только ставится на вывод уже в вашу квартиру. Вот. Это один момент. Вот. Другие моменты возникают, что полотенцесушитель не так я запланировал поставить, как они хотели. Вот. Изначально мы об этом не говорили, мне показали место, куда его поставить. Вот. Я сделал свою работу. И уже когда зашил все коробами, что уже невозможно все что-то переделать, да там в принципе невозможно было все переделать, сейчас дальше я объясню почему. Они захотели, чтобы у них были хромированные краны на полотенцесушителе, то есть с той стороны стояков не было возможности поставить отсекающие краны, я должен был, по их мнению, вывести сюда
трубу, поставить хромированные разборные краны, которые с обоих сторон разбираются, что категорически запрещается использовать как запорную арматуру. Я им сказал, что я ставить это не буду, позвонил сантехнику местному МЖЭО, он то же самое подтвердил, что я даже воду не включу, если ты поставишь такой запорный кран. Поэтому я объяснил им, что будет стоять обычный кран шаровый с американкой, который с одной стороны разбирается, чтобы снять полотенцесушитель, с другой стороны он накручивается на ухо. Вот. На что им это не понравилось, что это некрасиво, не эстетично и так далее. Я им объясняю, что в короб этот кран воткнуть возможности у меня нету. Вот. И там очень долгие у нас шли дебаты по этому поводу. В итоге они вызвали мастера, который засверлил в глубину стены. Я, в принципе, эти стены никогда не забориваю, там, потому что находится вентиляционная шахта. Ну, в общем, он забурил к вентиляционной шахте и накрутил туда угловой кран шаровый с американкой. За эту работу, за переделку узла полотенцесушителя у меня была цена по смете определенная, на самом деле не очень большая. Но при расчете денег, то есть приехал мастер, поработал 2 часа, разобрал, во-первых, короб гипсокартонный, обратно не собрал его. Все там поломал, заштробил, насорил, мне это все пришлось убирать. Он накрутил 2 крана и взял с них, ну, почти что в 2,5 раза больше, чем моя цена. И эти деньги они высчитали с меня при расчете окончательном уже. Что вообще, ну, просто является наглостью. А если бы он запросил цену, которая в 10 раз больше моей работы, то есть, получается, они мои деньги, за мои деньги рассчитали сантехника, которого они вызывали. Это очень несправедливо, это очень нехорошая ситуация. Я не стал там с ними спорить, потому что на квартире был конфликт, реально прям конфликт. Женя, супруг ее, начал на меня повышать голос, начал меня называть щеглом, щенком. Он на самом деле, ну, я не знаю, сколько ему лет, но я предполагаю, даже 40 нет. Мне 44 года. Он меня начал называть щеглом, щенком, начал на меня орать. На что я ему сказал: Евгений, пошли выйдем в коридор, я тебе по-мужски объясню, кто здесь щенок и кто здесь щегло. Супруга же, естественно, начала вызывать милицию. Звонила, ну, видимо, не дозвонилась. В итоге все начали решать, как бы, ну, охладиться немножко, порешать, посчитать окончательные деньги и все, и то есть рассчитаться со мной. Вот. На что она супруга попросила отойти в другую комнату, чтобы он просто здесь не стоял. И вот он каждую минуту оттуда выглядывал, и, как вот знаете, маленькая собачонка, тяв-тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. То есть я человек, как бы, очень вспыльчивый, я, правда, могу и послать очень далеко, долго я разговаривать с такими людьми не буду. Это хамы, это нахамы, и никогда не буду позволять таким людям в мой адрес какие-то выпады делать. Я не давал повода, чтобы меня оскорбляли, поэтому, Евгений, если ты смотришь это видео, если ты хочешь по-мужски поговорить, ты знаешь, где я живу, подходи, без проблем вообще. Можем даже пойти в спортзал. Одеть боксерские перчатки, я тебе бубучу на бубучу, как говорится. Все по-мужски. Так что, если ты это смотришь, ради бога вообще, можем разобраться. Ну так вот, изначально, как я говорю, что с заказчиком у меня пошел все, как бы, разногласия постоянные, которые я говорю, что именно нужно сделать так будет и практично, и это на самом деле делается именно так. На что они просто говорят, что нет, так не делается, мы так не хотим, потому что делать. И вот именно всякие вот эти вот решения принимались долгое время. Я не могу работать, когда нету какого-то решения, и поэтому, естественно, работа откладывалась. Я просто уходил домой и все, или вообще на обед не приходил, потому что решения нету, идет какой-то конфликт. Надо сперва прийти к какому-то мнению, а потом работать. Здесь я просто человек сам по себе конфликтный. Он в конце, вот именно когда уже происходил расчет, и на следующий день не ложится на госпитализацию, он мне просто вынес весь мозг.
Вот, поэтому я понервничал, мы поругались там, говорю там, вплоть до вызывания милиции, но милиция не приехала, не знаю почему, вызвала она, не вызвала милицию, в общем, пыталась звонить. Опять же, начал он на меня наезжать, что ты здесь находишься в квартире, выйди из квартиры и так далее. То есть я нахожусь в квартире на основании того, что я вам делал ремонт, и вы мне должны деньги. Когда вы мне деньги отдадите, тогда я и выйду из квартиры. Вот. И он начал на меня орать: ты находишься в моей квартире, ты здесь незаконно, и так далее, и так далее. То есть это ему дает повод, чтобы он меня начал оскорблять, выгонять, хватать меня, толкать меня. У меня так-то вообще проблемы. Вот, орган больной был, и как бы не хотелось бы, чтобы меня человек об что-то толкнул, я просто повредил себе орган. Поэтому как бы я еле сдержался, чтобы просто не накернить ему. Накернил бы я ему без проблем вообще. Ну там как бы дети, супруга его, я всегда пытаюсь весь конфликт сгладить на нет, чтобы не было конфликта. На что он только больше. Его это злило, мое спокойствие. Вот. И он больше расходился, скажем так, в разнос. Еще один момент, который произошел уже в последний день. Я перенес инструменты вот во всей этой конфликтной ситуации. Он мне говорит, что куда ты дел вторые части от американки от угловых кранов. Я говорю, они где лежали, там они и должны лежать. То есть они там лежали на инсталляции. Инсталляция была не облицована плиткой. Естественно, когда я облицовал плиткой, я убрал рядышком, и все это лежало. Я за собой, конечно, после каждого рабочего дня убирал все по бачкам, чтобы ничего не мешалось, но не делал уборку. Каждый день они убирались сами, и куда они их дели, я понятия не имею. Мне не нужна разборная часть от американки, если честно. Она мне не нужна. На что он мне говорит, что ты ее куда-то дел, она стоит 1500, ты мне денег должен, мы сейчас тебя высчитаем. Ну, смотрите, какое-то поведение заказчиков. Другой момент, то есть, опять же, я инсталляцию ставлю, все остальные запчасти, которые потом необходимы для работы, для установки унитаза, я ложу в коробку. Я положил в коробку, он также на меня начал кричать, где крепление от унитаза. Я говорю, смотрите там, у меня уже нету ни сил, ни желания с вами что-то обсуждать. Из квартиры я ничего не выношу, ничего не выкидываю. Я унес только свой инструмент, все остальное ищите здесь. Я никуда там не разбрасываю беспорядочно, все складываю в одно место. И даже когда я начинаю работать на любом объекте, я у людей прошу какой-то мешок или ведро, и абсолютно все, что я снимаю с вами с туалета, всякие держалки, крючочки, смесители, сифоны, все это я не выкидываю, все гаечки я складываю в то мешок или в тот, допустим, ведро, которое мне дали. И говорю, что вот это вот положите, может быть, вам что-то пригодится. У меня нету привычки выкидывать чужие вещи, поэтому никакие чужие вещи я не выкидываю. Если вы что-то потеряли, это ваша квартира, у вас 2 детей, не знаю, кто там у вас прибирается, то есть не знаю, куда это все девается. У меня, кстати, после вашего объекта куда-то делся молоток. Ну ладно, делся и делся. Я же вам не предъявляю, дайте мне денег за молоток. Может, я его сам куда-то унес, хотя куда я унес, если я работал у вас. Вот, молотка нету. Но это не суть, ладно. Я не объединяю от этого, я куплю новый молоток. Вот. Другой момент, опять же, я ставлю водорозетки под смеситель, которые продаются в магазинах стандартные, уже спаренная водорозетка, и она стоит на определенном расстоянии, то есть по осям 150 миллиметров. 150 миллиметров, да. Вот. Естественно, все это уже облицовано плиткой. Он ко мне подходит с криком: смеситель не подходит на водорозетки. На что я ему говорю, как он может не подходить, когда я ставлю стандартные розетки, которые вы купили в магазине. Вот, он берет смеситель, вот так подставляет, я вижу там, то есть на нем закручены заглушки, он просто подставляет к заглушкам сами накидные гайки,
Я не вижу, подходит там, не подходит, он вот так просто это все трясет. Вот, видишь, ничего не налазит. Я ему объясняю, что для того, чтобы поставить смеситель, нужно использовать эксцентрики и как бы поставить, на что он мне говорят, что все здесь стоит несоосно, начал со мной спорить. Ну, я человеку что буду объяснять, что если, вот, допустим, вот эти стены белые, вот я говорю, что эта стена белая, а он говорит, что это зеленая. Ну, что я ему буду объяснять? Как? Ну, если у человека самодур, как я ему начну что-то объяснять? Поэтому там уже все было довольно-таки натянутые все наши диалоги. Поэтому я сказал, что все ставится, можешь не переживать. Придет либо мастер, либо поставишь сам, накрутишь эксцентрики, разведешь сколько надо расстояния и накрутишь смеситель. Вот. Ну, как бы понимаете, вот человек просто самодур и начинал мне прививать какой-то дебилизм. И, правда, начинают люди, когда прививать дебилизм, у меня дар речи теряется, и я не знаю, что даже им сказать. Ну, хочется такого человека послать нахуй на самом деле, но мне не позволяет мое воспитание послать, поэтому я говорю, иди в пизду. Я свои работы такие делал неоднократно, и если я что-то им говорю, значит это на самом деле правильное решение. Именно в таких квартирах, как я делал этот санузел, таких санузлов я сделал, наверное, порядка 10, прям одинаковых, поэтому там стандартное уже решение, и других решений просто не может быть. То есть, начиная вот от того, что полотенцесушитель они хотели поставить туда отсекающую арматуру, я не смог это сделать, потому что если я отнесу дальше стояк от стены дальней, то мне придется отодвинуть инсталляцию. Если отодвину инсталляцию, значит у них будет совсем маленький туалет. Вот. Поэтому с этим я уже сталкивался не раз. Поэтому стояк, когда если переношу в дальнюю стену, то я его как можно дальше углубляю, чтобы людям сэкономить какое-то место для установки унитаза, и чтобы было им комфортно пользоваться, а не так, что подошел человек к унитазу и даже не может развернуться. По итогу на объекте, после того, как мы посчитались, заказчица посчитала, сама какие-то расчеты произвела, учитывая, что была смета заранее подготовлена, вот, и просто необоснованно по каким-то позициям высчитала с меня деньги, высчитала за какие-то просрочки. У меня есть на самом деле по договору 0,4% в день, но это только касается того, что если я выполняю работу прямо по смете. А если возникают какие-то дополнительные работы, то, естественно, и увеличивается срок. Вы же сами понимаете, что если увеличивается срок, то значит, увеличивается объем работы, то рабочие дни прибавляются, и, естественно, увеличивается срок сдачи объекта. Вот. Просто высчитала с меня, посчитала мне, что сантехнику они отдали какую-то сумму, еще там за что-то высчитала. В общем, ту же сумму, которую они с меня высчитали, для меня эта сумма значительная, поэтому меня это очень сильно на самом деле обидело. Я вот как бы хотел показать в своем видео, как люди поступают просто некрасиво. Мстить я ему не буду, машину царапать не буду, колеса ему обосрывать тоже не буду. Пусть это все останется на их совести. Но хочу, чтобы люди посмотрели, как живут и относятся люди к рабочим. Евгений и Ксения, которые живут в 205-м доме, квартиру я уж называть не буду, я думаю, и так все поймут, о ком идет речь. Люди очень наглые на самом деле, хотели просто меня нахрапом взять. Когда вообще мне заказчица отдала деньги, Евгения вообще говорит, ты что, ему еще и деньги что ли отдала? Представляете, то есть по его задумке было мне, что вообще не платить. То есть он всю ситуацию подводил к тому, чтобы со мной не рассчитаться. Но учитывая, что я себя сдерживал и дождался того момента, когда мне дадут деньги, мы поставили подписи на договорах и на этом разошлись. Вот такие вот бывают заказчики. Они не понимают, что люди по-всякому могут к этому отнестись, могут сделать какую-то пакость, с которой вы будете потом жить всю оставшуюся
вашу жизнь в этой квартире и в этом ремонте. Либо будете переделывать ремонт. Это все уже было в 2000-х годах. И, видимо, если вы забыли, что не с отделочниками, не с сантехниками, не с электриками, если они выполняют свою работу добросовестно, лучше не спорить. Лучше не спорить, не пытаться кого-то кинуть, потому что я работал со всякими людьми, и все люди всегда платили за мою работу, потому что работа мужика, она оценивается и оплачивается всегда. Я тоже так же живу, хожу в магазин, и, в общем, живу на те средства, которые я зарабатываю. Так что считаю, что их поступок вообще очень даже некрасивый. Показали они себя не с красивой стороны. Хоть и у меня вся работа выполнена по договору и имеет гарантийные обязательства, никаких гарантийных обязательств по этому объекту у меня не будет. Все, что случится, я их просто пошлю очень-очень далеко. И пусть они идут в суд, куда хотят. У меня конфликт, я с ними работать не буду. Они могут, потому что сделать это все намеренно, что-то испортить, для того, чтобы подпортить мою репутацию, потрепать мне нервы, скажем так. Поэтому я сразу же говорю, если вы смотрите это видео, на ваш объект гарантия не распространяется. Ну, хочу вам пожелать удачи и чтобы у вас все было хорошо. Ну что, уважаемые зрители, вот я и поделился с вами всем тем, что хотел сказать в сегодняшнем обзоре. Извините, пожалуйста, что я выношу это все в эфир. Это мой канал, это моя работа. Со мной поступили некрасиво, поэтому я считаю нужным даже показывать таких людей в телевизоре, скажем так, чтобы о них знали. То есть, чтобы о этих героях знали другие люди, что существуют такие люди, которые просто хамски относятся к рабочим. Вдруг какой-то будет исполнитель работ смотреть это видео, поэтому сразу же сделаем выводы, прежде чем что-то иметь с этими людьми, дела какие-то. Вот так вот. Ну что, дорогие зрители, на этом я буду заканчивать свой обзор. Всем пока, до новых встреч!